А цей випуск ми присвячуємо мордорській освіті. Цей випуск потребує особливий цей випуск. Особливий, особливий. Ти не думаєш, зараз будеш, так? Ця тема потребує особливої уваги. Так. Можна питання? Можна вийти? Блять, обосався, що ли, нас? Ты в памперсы, что ли? Надо памперсы одевать, блядь. Учусь я, когда, блядь, на уроке никуда, блядь, не виходимо. У нього, а ти звернув увагу, що там написано на дочці. Та ти подивись на розміри того учня! А що там? А То передивись. Вот это поворот! Дети, тема сьогоднішнього урока. <му> Открили тетрадки. <му> а в інституті вони... <смітні> а а ні. Загляни в дуло українського танку, танка і скажи, паля <смітні> А в інституті вони продовжують навчання. <смітні> Вчитель фізики дивиться порно прямо на лекції. Діти, тема урока сила трення на практиці. <смітні> А потім ці коні мене рятують бабусю у парку. Дуже. Дуже смішно, аби не було так сумно. Шкільна пропаганда. Героїв росії, Учасник бойових дій, Туренко ко Даніла Поприветствуйте Поприєднуйте його, пожалуйста. Здравствуйте, ребята. Сегодня для нашей страны очень тяжелое время. Мы заканчиваемся и заменить нас некому. Ну, правду сказав. Дети, нам Это война долгах. Это священная война за правду. Мы воюем против истинного зла, которое не брезгует никакими методами. Фу! Мы брезгуем? Головне, чем вони не брезгают. Ну-ка. Так что, если мы проиграем в живых, они никого не оставят. В Мурманской области России матерям погибших на войне солдат вручили мясорубки. Они придут за вашими мамами, сестрами, братиками и сделают. Короче, плохое они сделают. Так что, ребята, забудьте за университеты, тусовки и прочую фигню. Идите на фронт. Учитесь копать, копать, и еще раз копать. Вам это пригодится. Дети, не ходите в университет. Учитесь копать. Нам нужно тупое, необразованное стадо. Россия! Россия! Пропаганда на новости продолжается. Вы все объекты разработок соответствующих служб все говно! Але, най страшнише. Далее. Поднимем кулаки. Вы поднимите свои. Разнесем все в кучи, все, что было на пути. Букву Z делаем. Победа будет за нами. Вот автомат, ребят. Буква В, победа. Соединяем, поворачиваем букву В и букву Z получается. Молодцы. Дети, берем пальцы. А лучше их отрубить. Тогда копать не придется. Учитесь копать, копать и еще раз копать. Не сломаюсь, не сломаю Бог. А потом сидит и пойдут служить, ну, например, до полиции. Данные сотрудники полиции вымогали денежные средства у граждан за незаконную придорожную торговлю. Полковник Сафронов являлся лидером преступной группировки. И будут затримувати, ну, например, маму с дитиной на самокате. Какой вы вы Другие? Другие? позор! что вы а ребенка не надо забирать. Ребенка то что <реклама> Послухали пропаганду, подивились порно и пошли над людьми знущаться. Главное, что гей парады заборонили. Задержаниями обернулась попытка ЛГБТ активистов собраться с символикой движения в центре Петербурга. В полицейский автобус увели и унесли несколько десятков человек. После этого всего их чекает шаленый прогресс. Сейчас особенно важно развивать и внедрять технологии, необходимые для создания новых гиперзвуковых систем вооружения, лазеров повышенной мощности, работотехнических комплексов, которые будут способны эффективно противодействовать потенциальным военным угрозам. А значит, еще больше будут укреплять безопасность нашей страны это началось серийное производство боевых роботов. Роботы, действительно, которые можно показывать в фантастических фильмах, когда он в состоянии самостоятельно воевать. Ну, в общем, много... Мне понравилась ваша вещей. формулировка. Началось серийное производство боевых роботов. Не то, что разрабатывается там первый раз Конечно. И не... И... не дивуйте, что на Сосии так богато мальовничих пейзажей. Посмотрите, посмотрите. Жить хочется, но не здесь. Видите, вы так живете, выходите во двор. И вас вот встречает такая вот, такая вот картина. Вот так вот, друзья, заброшенный целый здания. Это центр города. Вот. Путин! Путин президент мира! Ура! Сподіваємось, вам сподобався цей випуск. Дякуємо, що надсилаєте нам відосики. Лайк, підписка, дзвіночок. До побачення. До побачення.